Голова Херсонского областного федерации хортинга пояснил, что метою проведения данного турнира не популяризация здорового способа жизни среди молоді у разных областях Украины. годом становится лучше. На данный момент популяризация хортинга в области проходит очень активно. Открываются новые клубы, появляются новые инструктора. На данный момент была создана судейская коллегия, которая ведет свою деятельность на соревнованиях в Лазурном. Уровень подготовки спортсменов с каждым годом растет. Это у нас четвертый турнир. И с каждым годом все увеличивается, увеличивается именно подготовка спортсменов. Я вот смотрю, что и тренера других тоже уже подготавливаются, реально подготавливают нормальных бойцов. Уровень подготовки бойцов, даже которые вот первый раз выступали, уже видно, что они действительно что-то уже умеют и пытаются сделать. До 14 лет у нас не разрешено бить в голову. А у девочек вообще не разрешено бить в голову. А у старших первый раунд они в перчатках работают 10-ланцовых, то есть это 14, 14 и старше. А второй раунд они без перчаток работают. Ударная техника, но в голову запрещены удар. А у детей просто запрещены удары в голову. Это mm -hmm. делает для меньшего травматизма, но детям бить голову не совсем mm -hmm. нахуй. Хорошо, особенно женскому. Так как я занимаюсь хоркингом уже 5 лет, я считаю, нужно проводить такие мероприятия в Лазурном для того, чтобы показать пример детям и молодому подрастающему поколению.